привет! Меня зовут Игромен 238. Сегодня буду играть в Class Online, 10 сервер. Будем выполнять квесты, которые игры тут дают. Это первая часть. Так, первое задание. Работать первые деньги. Так. Поезд навигации. А, Навігація, Так. Пауза як. Ау. Навігація. Шукаємо. Ти тут у нас може бути. робота. Работа. Последнісь роботи ще. Так, коли я найду, я повернусь. Так. я вернулся, я эту помиту Так, теперь треба идти по, по той митке, что ведет туда. Так, так, бежать не можно, так, это прыгнуть. Ага. Я ж надеюсь, недалеко бегать треба. Так, тут сторону пусть неудобное управление, честно тут. Так, я, наверное повернуть, кулы школа... иду, а то тоже долго, наверное, наверное тра и ты. Так, я уже добрался до моста, но мы не все, я карту показываю где я нахожусь, а мне треба идти еще долго. Я хочу пущу... просто так пусто сюда и вот не ну, ладно. Продолжу бежать. Это я повернусь, когда еще что-то интересное найду, а вот уже это вижу. Так, я уже вроде бы добежал до метки. Осталось только найти найти в хит. Чисто руку и что тут можно и дерево собрать. И даже дойти срубать можно было. Но я не знаю, как это сделать, поэтому надо зайти сначала в лесорубку. А, на карте я пришел туда? Да. Все правильно, я пришел туда. Крауты бежат и до... Сюда. Тут у нас забор. Угу. Сейчас треба пройти через ворота. в лесу пилку. Будем выполнять задание. Дуже долго пришлось бежать. Так Ага, вот в хит. Куда дальше треба идти? А ну. Ага, вол, плачу. Информация. Сарупспирается деревья. Раз... разрезайте ехать на напрна. Не все деревья нужно делить. Сейчас наличие под костюм. Платите люблю с них. Руссов фирк на парковке и помогайте, с если природе после чего отводите ту на склад. На рамочек отправляем на склад взял бревно, отнеси его к станку, вы получите подработанный... Ну понятно. Значит, так, я ее получите. Вот, интересно. светы трево или чё, да я понял понял ага вот, да все равно так обязательно перекусить потому что у меня довольно голода оставалось так это чё, Давайте проще. Так, что за нас? Должен... А, не, скутер, кутарной не треба. Так, ага, мы не показывали, куда треба идти.

не можно, тут можно забрать. Главное в ней так же занять дерево. Так, все мы тоже не можем пылять. Это так уж. Так, можно тут забрать. Просто. Вроде бы это можно было. Так, что тут у нас? Тут у нас не можно, это так уж. же именно таких размеров. Вот это okay. дерево надо. Собрать дерево. А, собрать, собрать, собрать. Но собрать я не смогу. Вот и ел мане. Нет, тут вообще можно что-то срубить. А вот. Пулятый ДРЛ. А нет, не маинтери. Другой что другой. Нет. Ни центр. Ну, и якобы не спрятал ДРО. Так, ладно, я повернусь, холодно уже Так, я вернулся, но я уже возьму другую работу. Это, наверное, раньше, потому что я с какие-то проблемы. Пишет, что я взял это, это, пилу, а на самом деле у меня пилы никакой не было. Поэтому спереди дерева я не мог. Ну, Так, я взял бревно Теперь я его несу Вот сюда И дальше мы его должны Так разумение, вот Сюда и положить Да? Или куда? А, вот положить бревно на станок. Всё. Я не пойму, у меня ничего не работает. Так, все, я разумев просто тебе ты по вот этому кружечку. Так. Угу. Uh -huh. Так, дальше что требует Так, я пришел. Так, что дальше требовалось сделать? Mm. Так. Как мне не получить эту работу? Вопрос. Сейчас за станку. Я не могу чего Ладно, пока что я буду тут это бревно. Так, его у нас шоколад, И тут у нас... Так, сейчас где кнопка? А, а, вот. а... как мне понять, что дальше работает? Что дальше с ней будет? Несите нас в клад, положить. Так взять доску, все я получил возможность сердцерубота. Так. 24% я уже. Ага, осталось то несколько тоннстей. 10 тосовки. Ну, положите. 3,6. Ну, еще. 10 тосовки. Пос... последний последнюю доска валяется. Ну, положите сорок восемь пятьсот тебе мы не можем брать взять доску ну. ну. так а что не могу взять доску теперь смех не Я не знаю, что это треба делать, поэтому, наверное, видео я буду закинчивать. Не зрозуміло, что ну, тут делать треба. а идея на створення цього відео була від мого підписника в телеграм-каналі тому заходьте заходьте в допис там буде QR-код, рюккодні і попадайте в мій телеграм-канал де ви можете зі мною там, переписуватись і так далі ще можете там свої ідеї писати для відео і ну, буду закінчувати надію вам це відео поставте лайк і підпишіться набирайте 15 лайков и я новое видео роблю. Всем пока.